рождения золота, ровно один год со дня открытия. Поэтому сегодня будем поздравлять, выпивать и праздновать. Да? Да. Самого старенького, вернее молодого, но старенького работника ЗОТа. Поздравь свой любимый ресторан с чем-нибудь. Громче, громче, я только говори. Короче, я ничего не понимаю, думаю, на запись твою самую. Поздравьте свой любимый ресторан. Чего так шугаетесь? Вот новенькая тоже не хочешь поздравить. Может, ты... Да елки-шпалки, Женя, на тебя вся надежда. Ладно, так и быть. Говори. Что сказать? Я, честно, рад то, что ЗОТ целый. То, что ЗОТ целый вот прям год. Она прям продержалась, она не развалилась. А ты сколько здесь работаешь? Тоже год уже. Я с самого открытия. Вот с самого открытия, вот видишь как? Да. Поздравляю, Жень. Жму тебе свою руку. Ты молодец. Все. Давай, держись. Процветание, здоровья, хороших чаевых тебе и хороших клиентов. Все, вот так вот. Женек, давай, крепись. Так, ну что, ребят, хотите сказать пару добрых слов для своего любимого ресторана? Побольше бы щедрых гостей. Больше нечего. Больше нечего сказать. Наталья. Чтобы зоопарк не было. Зоопарк. Да, чтобы не было зоопарк. Чтобы... Это самое главное. Главное, чтобы не было запар и зоопарка. Вот. Да, то есть... пусть будет так. Есть что сказать? Аналогично. Аналогично, я так понял. Вот я по лицу сразу вот написано, что все аналогично. Может, ты действительно пожелаешь что-нибудь? Ну, хотя бы два добрых слова для истории. Счастья, удачи, ресторану. Процветание. Светлана, вы от меня убегаете. Я так и понял. Ну все, ребят, с праздничком вас. Тебе вы одни. Уважаемый Джоник сейчас хочет сказать свои слова поздравления для нашего любимого ресторана. Ну, вот. Добрый день, добрый вечер. Добрый вечер. Громче только говори. Я уже включил. Добрый вечер, дорогие наши гости, наши друзья, братья и сестры. У нас сегодня день рождения. Это год у нас. Поздравляю вас всех с днем рождения ЗОТа. Приходите, отдыхайте, наслаждайтесь. ЗОТа с вами. Спасибо. Все, молодец. Thank you.